Вот вытер смазку. Видно, что вроде целая. Вот. Протер вот эти вот контактики, почистил их немножко. Вот. Но еще вот их вот я видел видео, что их разводят немножко, что получается, если, допустим, вот тут вот на этой шестеренке вот здесь есть уже борозды, вот эти контактники немножко разводят, чтобы они по бороздам по тем же не шли, вот. А смазка, тут разбираешь, что тут есть вот самой этой вот как запас, что, ну не запас, она просто излишки есть, то есть вот ей опять же можно смазать